1600 объектов недвижимости. Имение с выходом на озеро господина Подстригания. А теперь в его деле наметился новый поворот. В международный розыск объявлены супруга, племянник, зять, а также сын Александра Постриганя Валерий. Сына обвиняют в махинациях с землей. Мужчину даже задержали в Испании. Во время экстрадиции он пытался покончить с собой. Остальная родня путает следы. Как живет преемница опального главы района. Парижских